И следующий на эту сцену приглашается... Михаил Топтыгин. Под ваши аплодисменты. Привет, народ. Ну, все уже четко расслабились, поймали этот флёр. Организаторы говорили, 14 февраля поймай этот флёр, давай что-нибудь про любовь. Да, что-нибудь про любовь. И я такой подумал, блин, про любовь. Какая любовь? В принципе, у меня есть любовь, да, любовь к матери, любовь к жене. Совершенно сумасшедшая, но я так редко ее выражаю, в основном все это социал. Но, тем не менее, буду читать сегодня про любовь. Первый стих. Есть такая love story, я быстро расскажу. Она заключается в том, что я медведь, мы живем с женой 18 лет, она мышка. Я ее защитник, она моя маленькая девочка. Первый стих. Золотая моя мышка. Как осенние листья с березы. Я спускаюсь на парашюте. За спиною рюкзак с винтовкой. Карты, спички, веревки, маршруты. У меня есть все, чтобы выжить. У меня есть чем подлечиться. У меня есть чем защищать. Если с нею беда случится. А еще есть в моем кармашке в том, что слева у самого сердца лежит самое дорогое, чтобы уже не смогло никуда деться. Там лежит золотая мышка. Золотая во всех смыслах. Сидит тихо в моем кармашке и грызет еловую шишку. Мышка-то, она совсем не брелочек, не девайс дорогой и полезный. Она реальная. Живая, из плоти. Ать, ко мне целоваться полезла. Спросишь ты, почему золотая? Ну, возьмите другие меры. Лично я вот таких не знаю, кроме чести, любви, дружбы, веры. Ну, а так, в общем, очень неплохо. И звучит как-то точно и четко. Золотая моя мышка. Взглядом искренним, как у ребенка. А еще есть в моем кармашке пару фоток родных и близких, что за мной и моей мышкой наблюдают, находясь за краем. У костра сижу в джунглях бетонных, грею спину и их вспоминаю. Заебаю. Пала межпозвоночная грыжа. Что с ней делать? Пока не знаю. Ноет старое тело медведя. Тут кольнет, там стрельнет без причины. Но сдаваться, упасть без сознания мне нельзя, блядь. Я ж защитник, мужчина. Кто ж тогда защитит мою мышку? А в бетонном лесу опасно. Бомбли ходят и теплыми крутят. Улыбаются мерзко, ужасно. Мне от себя очень лютыми волки. Мне от себя очень хитрыми лисы. Вы давайте идите отсюда, пока ваши кишки на ветвях не повисли. Видите, засыпает моя крошка, держит в лавках вкусняшку-сырочек. Ей спокойно в моем кармашке. Может, носик свернулся клубочек. Уходи, не шуми понапрасну, не буди мою крошку, не надо. Да в клочья тебе разорву я, и окрасится осень красным.
Давайте что-нибудь веселое, нейтральное. Ну, это была там лирика, что-нибудь веселое, нейтральное. Такой некий автопортрет, который делают художники и поэты, там, все это, ну, творческие личности. Я люблю деньги. Они меня нет. Рублюсь PlayStation, ем счастливый билет. Нажимать на кнопки и двигать рычаги жизнь научила. Game over, не жди. Пить люблю пиво и пену сдувать, ссать потом криво и песни орать. Я люблю море, солнце и песок. Где же ты, дружок? Приходи на часок. Я ношу кепку и волыну для двух. Бутаю по пене квадратный круг. Я вижу образы. Сплю на полу. Люблю только мышку. Иногда жру. Я намекаю на то, что пора сбросить ошметки с тебя и меня. Разбушеваться, выпустить пар. Съехать из пробки на тротуар. И если ведущий позволит, я еще одну забомблю. Про время. Про время, про людей, про наше отношение ко всему этому. Время тлеет у нас на глазах. И наступит момент, когда вызовут страх. Эти стрелки, часы, эти цифры, песок. Притормози, закрой часы на замок. Все мы ползем, мы бежим, мы идем. Теша себя тем, что все мы умрем. Зачем так много бесполезных людей? Взаимосвязь, не говори мне о ней. Океан времени, дай мне шанс, чтобы успеть разгадать все о нас, чтобы научиться обратно плыть. Время продолжает на меня давить. Ты можешь быть стар, ты умен. Ты осел, ты сука, святой, комбинатор, отстой. Ты жмешь свою шкуру, сидя в углу. Кому это нужно? Тебе самому. Проходят минуты, пройдут и часы, как стрелки летят безмятежные дни. И бременем тяжким время лежит, ты так и не понял. Оно ведь бежит. Частички время быстро утекают, часы ждут, чтобы их перевернули. Неумолимо время смерти мира, которое, как свист последней пули, под видом окончательного счастья, приходит тот туман, что так безумен. Уродливые лики общей массы отчаянно не верят в эту бурю. Все это многократно, бесконечно. Повторов нету. Как в калейдоскопе. Меняются детали, символ вечен. Запущенный по кругу ты. Шарик, плоть. Когда же ты промерзла сквозь рутину, чтоб никогда сюда не возвращаться. Ты скомкаешь всю эту паутину и будешь только светом наслаждаться. Михаил Топтыгин был на этой сцене. Спасибо, Миша. Спасибо.